Хочу продемонстрировать. Вот я ее помыл. Вот этот EGR. Он, смотрите, вот в каком состоянии. Как он должен работать. Нажали, и он отбрасывается обратно пружинкой. Шток внутри чистенький. Даже блестит. Видите, да? То есть он должен закрываться, открываться. Если до этого он открытым был постоянно, из-за этого он троил, из-за этого стук коробки был, то на данный момент он работает абсолютно четко. Ну, я использовал, может, рекламировать и не стоит, но использовал специально такое средство для EGR, то есть для промывки EGR. Вот он получился. Плюс все трубочки от него, датчики, все я почистил и начал собирать обратно, поэтому на данный момент чуть скоро будет все в порядке. Покажу.